число видно? Да, ну в общем сегодня среда. Вторник, 3 число, без 10 или без 5:10. Да. Участкового нету, да, на месте. В четверг его тоже не было, вообще в четверг не было. Сказал прийти во вторник на 9:20, сейчас уже 9:55. Люди ждут. Вот ожидает человек. Вот один человек ожидает. Участок закрыт. Никакой реакции. В Королевке сказали одному человеку, который ожидал его, что он на месте. Потом тот человек перезвонил опять в Королевку и сказали, что он занят. В общем, в четверг участкового вообще не было на месте.